Привет всем! Решил записать видео по поводу ремонта фильтр-бокса стандартного на Honda Dio 27. Как показала практика, саморезы, которые крутятся стандартные сюда в сам фильтр-бокс, они, получается, вытягивают эту пластмасску, и потом там нет тила для закручивания этих самых саморезиков, винтиков. Вычитал в интернете, ставят, получается, наконечники со стандартной свечи, стандартные наконечники и свечи автомобиля. То есть рассверлivается само отверстие под винты и вставляется сюда сами эти наконечники. Но в итоге что получается? Мы зажимаем крышку, и сам наконечник потихоньку вытягивается из корпуса. Вот. Дабы этого не было, нам на данный момент надо садить эти самые наконечники на эпоксидную смолу. Вот. Сегодня будем садить на эпоксидную смолу. Вот такой вот клей вот эпоксидный, воду, масляно, бензостійкий, термостійкий, высокоміцний. Либо клей эпоксидный, универсальный марки Химконтакт Эпокси. Так, как показала инструкция, мешать 100 частей смолы и 10-14 частей отвердителя. То есть, если, допустим, брать 1 кубик шприца смолы и мешать на 0,1 отвердителя. Для этого нам надо понадобятся такие шприцы. Вот у меня один шприц получается на смолу, а второй на отвердитель. Вот. Так, берем, получается, нашу смолу. Так, для удобства использования можно использовать, короче, маленькие бутылочки. Я использую вот такие, например, вот. Хорошо подходит, вообще идеально для таких целей. Так. Вот у нас сейчас получается здесь 1 кубик самой смолы. Эту мы смолу выливаем в бутылочку. Есть такое дело у нас. Так, отложим. Так, закрываем смолу. Она нам больше пока не понадобится сегодня. Берем наш отвердитель и также набираем 0,1 кубика. Все, мы набрали. И это все выливаем опять в бутылочку. Так, отвердитель пока не закручиваем. Он нам сегодня тоже уже не понадобится. Берем любой предмет, который будем мешать, лопатку либо отверточку. Я использую отверточку. И начинаем перемешивать это все в течение 10-15 минут. Так, далее берем, обезжирим все трубки для того, чтобы связать нормально втулку и с самой трубкой. Так, и далее обезжирим наши, получается, втулочки. Я обезжиривал спиртом.
Все, когда у нас получается все обезжирено, тогда, в принципе, можно приходить, точнее, уже садить на клей наши втулки. Когда наша субстанция готовая, эпоксидная сама смола с отвердителем, то она получается такого вот молочного цвета. Выходит чутка. На самих наконечниках свечных есть вот такая вот канавка такого рода. Вот она. Куда мы будем заталкивать нашу эпоксидную смолу, для того, чтобы она связывала трубку с наконечником. Расставляем, получается, все наконечники на свои места. И начинаем аккуратно операцию по поводу внедрения эпоксидной смолы. Ну все, в принципе, на данном этапе можно наши втулки, так сказать, забивать. Так, в принципе, мы все позабивали. Я не стал снимать весь процесс, потому что здесь ничего такого интересного нету. Но ведь все нормально, ничего не получилось его забить. Вот. И оставляем это все дело на 24 часа на просыхание. Я положу его на улицу, оно быстро просохнет у меня за сутки. Эпоксид как высохнет у меня. И все. И тогда у меня будет держаться все втулки бенчиком, и ничего не будет у меня вылезать. Вылезать ничего не будет уже у меня. Это будет очень хорошо. Вот. Все. Всем спасибо за просмотр. Смотрите за своей техникой и не ломайте ее.